Дом без хозяина – сирота, сказал Кузька. И хозяин без дома тоже сирота. У вас у людей день рождения раз в году, а у дома бывает раз в жизни. Его новосельем зовут. Где новоселье, там гости. Где гости, там угощенье. Мало угощений, гости подерутся. Пеньки, аллилюшечки, да побольше, чтоб на всех хватило. А Фонька, а Донька, Вукалочка, это твои гости? Спросила девочка. Сюра забыла, а еще взять Куковяку и Луковяку. Так, еще кого? Пафнути придет, Фармути! Будя, Ковря, Дидин, Тетеря, Беря, Фортунат, Молчан, Нафаня, Феодул с Феодулаем прибудут, Пантя. Бутяку и Себяку звать не буду, разве что сами придут незваными гостями, а вот Поньку так и быть кликну. И Бутеню, и Веникову Кувыку. Что это, все твои товарищи? Изумилась девочка. Так много. А как же? Без товарища один жердяй живет. Кто живет? Жердяй. Сухой, длинный, завистник, ненавистник и пакостник. Лучше сюда его не звать. Всех перессорит. Нет, жердяй звать не будем. Вот дедку Кубяку позову. Да не соберется он, дедку Кубяку. Скажет, дорога не близкая, 7 верст, по птенью напасешься. Зато перепенья сейчас же прибежит. Услышит от сороки и здравствуйте, пожалуйста. Давно не виделись. От сороки? Разве птицы знают о новоселье? Сорока знает, она везде успевает. Да толком ничего не понимает. Сорока скажет вороне, ворона Борову. А Боров всему городу. Не любим мы сороку, вздохнул Кузька. И продолжал. Белун придет, и пускай всегда им рады. Тихий старичок, смирный. Банник непременно пожалует. Тот-то ему здесь светло покажется после темной бани. Еще Петре и Агапочка навестят. Поплеша сам флешен. Сдобыш, Луп, Оленя. Лишь будто куляшка не навязался. Ну его. Нет, жердяя звать не будем, сказал Кузька.